Республика Молдова с большой беспокойностью следит за разворачивающейся ситуацией в Украине, глубоко беспокойно по поводу развития ситуации в соседней нам и дружественной стране. В этой связи мы уже излагали нашу позицию, согласно которой мы поддерживаем принципы международного права, которые применимы ко всем государствам, членам данном конкретном случае и к Украине относительно независимости, суверенитета, территориальной целостности, международного признания границах согласно уставу ООН, в том числе статьей 2. Мы также считаем, что двусторонние и многосторонние соглашения образуют собой корпус международного права которое должно соблюдаться, в том числе и в случае с Украиной. Приветствую приверженность украинских властей делу соблюдения и защиты прав всех людей в Украине, включая меньшинство. Мы признаем, что будущее Украины может быть рассмотрено и решено только по воле и волеизъявлению с учетом чаяния всех самих украинцев без внешнего вмешательства и влияния. Мы сожалеем по поводу проведения так называемого референдума в Крыму. Правительство Республики Молдова изложило свой позицию 16 марта в этой связи подтверждает, что так называемый референдум о статусе Крымского полуострова не может быть законным в силу того, что он противоречит Украинской Конституции и международному праву. Условия, при которых состоялся этот так называемый референдум, не может считаться свободным волей изъявлением народа и не соответствует соответствующим международным стандартам и праву. Господин председатель, Республика Молдова стоит рядом с народом Украины и будет оказывать всяческую поддержку усилиям по преодолению нынешнего кризиса мирным путем и в соответствии с принципами международного права. Мы также воздаем должное прилагаемым усилиям по линии ООН в отношении этого кризиса и рассчитываем на то, что генеральный секретарь Пан Ким Мун будет под прежним играть конструктивную роль, равно как и вся система ООН в целом в этой связи. Кроме того, мы приветствуем решение постоянного совета ОБСЕ развернуть специальную миссию наблюдателя ОБСЕ в Украине. Это будет служить хорошим примером консенсуса. Господин Председатель, этот кризис привел к возникновению трудного периода в рамках существующей системы межгосударственных отношений и вон. Осуществление международных принципов в отношении суверенитета, территориальной целостности, независимости, верховенства права, в том числе и в рамках многосторонних и двусторонних отношений, уважение прав человека, свободное, справедливое выявление воли народа, равнозначное надлежащему функционированию этого института, в частности, и всей системы международной безопасности и международных отношений в целом. Как страна. Э которая пережила неурегулированный до сих пор затянувшийся сепаратистский конфликт на своей территории в течение более 20 лет. Мы рассчитываем на регулирование конфликта мирным путем с помощью диалога. Поэтому делегация проголосовала за эту резолюцию, поддерживающую уважение устава ООН и его принципы. Благодарю вас. Сам.